Артюр Рембо. Роман. Перевод Олега Кустова. Не бывает всерьез все в 17 лет. Вечер, пиво, глоток за глотком лимонада, льется с пламени люстр, из кафе яркий свет. Между зелени лип, круг другой променада. Воздух сладкий смежит веки веянием сна, и цветением лип наполняется вечер. Тут пивные пары, ароматы вина, и доносится шум, городок недалече. Вот лазурный лоскут высоко проступил, обрамленный одной веточкой мал-помалу, и дурнушкою из сонма белых светил заблистала звезда и возноби пропал. Ночь в июне, кутим, цвет 17 лет, как шампанское, сок сходу в голову жарит. Побродяжим, поймем, выживет или нет, поцелуй, что дрожит, как детеныш у твари. Робинзонят сердца весь роман без ума. Вот под улочными бледными фонарями барышня заждалась, миловидна весьма, но под тенью отца есть ли шанс с дочерями? И поскольку она вас наивным сочла, то сапушки ее учащаются в шаге, обернулась мельком и скорее пошла. Мру тогда на губах каватины, бедняги. Вы уже влюблены и в аренду сданы, вы уже влюблены, ну, до августа точно. Вас забыли друзья, ей сонеты смешны. Вдруг приходит письмо от нее с многоточием. Этим вечером, там, где от люстр ярок свет, пиво вам принесут или же лимонада. Нет серьезных таких, кто 17 лет между зелени лип не искал променада. 23 сентября 1870.